Если завтра вода, почему на самом деле случилось наводнение на Урале? Проблема-то фундаментальная. Презрение к своему народу. Где ждать следующее стихийное бедствие? Я им машу, помашите, помашите. И чем богат глава МЧС, проспавший паводок? Что случилось с Россией в 2024 году? Она утонула. Это проект «Можем объяснить». Меня зовут Илья Давлятчин. В этом выпуске все о самом масштабном наводнении в России с начала 21 века и о том, как путинское государство вновь не смогло спасти своих граждан. Их предупреждали, но они ничего не сделали. Эту фразу мы произносим уже в третий раз с начала этого года. Сначала был коммунальный коллапс в Подмосковье, затем теракт в Крокус-Сити-Холле. Наступил апрель, и Россия, какая неожиданность, стала тонуть. Сразу несколько регионов буквально ушли под воду. На Урале самый масштабный паводок с начала 21 века. Тысячи людей остались без своих домов, есть погибшие. А что же власти? А власти вновь ничего не сделали для того, чтобы предотвратить трагедию и заранее эвакуировать местных жителей. Хотя им неоднократно говорили, что стоит готовиться к худшему. На этом видео курган в ожидании большой воды. В городе звучат сирены. Местные жители спешно покидают свои дома. Курганская область стала уже 8-м регионом, куда пришел паводок. И для местных властей стихийное бедствие, кажется, стало полной неожиданностью. Хотя еще 2 года назад метеорологи начали бить тревогу. Еще в 2022 году Роскомгидромет предсказал, написал в своем оценочном докладе об изменениях климата, такой 3-й оценочный доклад называется, официально написал, что наводнения будут увеличиваться в бассейне реки Урал из-за увеличивающего количества осадков, в том числе зимних осадков. То есть это, в общем, процесс, который был достаточно предсказан. Самая тяжелая ситуация в Оренбургской области. Минувшая зима там выдалась очень снежной, и в конце января метеорологи стали предупреждать о риске масштабного половодья. Так и случилось. После резкого потепления до 18 градусов большие объемы снега растаяли буквально за 3 дня. Вода устремилась в Урал, и река вышла из берегов. Паводок 24-го стал сильнейшим за всю историю наблюдений. Урал рассекает Орск на 2 части. От затопления город защищают дамбы, возведенные по обоим берегам реки. Они появились еще в 2014 году. Из местного бюджета на это ушло почти 1 миллиард рублей. Хотя дамбами эти сооружения очень сложно назвать. Скорее, это земляные насыпи. И с первого взгляда хорошо видно, что никакого миллиарда они не стоят. Это признает даже глава Оренбургской области Денис Паслер. Так и говорит, это не дамба, а насыпное сооружение. И добавляет, мол, не надо искать ведьм. Как будто это ведьмы потратили почти 1 миллиард рублей на бессмысленное сооружение. Объем сброса, который осуществился, он был катастрофически большой. Потому что объем притока в Великленское водохранилище пришел не за, условно говоря, 2 месяца паводка, а за 4 дня. Этот Паслер вообще отдельный кадр. Вот он встречается с местными жителями, оставшимися буквально ни с чем. Из своих домов они бежали, едва успев прихватить документы. Но никакой жалости от чиновника эти люди не дождались. Я живу всю свою жизнь. Гидрогеолог, что ли, или водник? Как строится, как идет эта дамба. Зато себя Паслер жалеет при любой возможности. Оказывается, из-за наводнения он, бедный и несчастный, даже в отпуск сходить не может. Вот смотрю, я все дни здесь нахожусь вместе с вами. Живу, даже одежду поменять еще ни разу не смог. Не поспать, не помыться, одежду поменять. У меня нет, потому что я приехал сразу сюда. Первый раз за 5 лет взял отпуск 2 недели. И не пошел. А ведь всего какой-то месяц назад Паслер не был таким наглым и хамоватым. Вот он мило и душевно призывает местных жителей прийти и проголосовать на выборах президента. Выборы президента, да, конечно же, это будущее страны. Нам нужен сильный президент, нам нужен, конечно же, умный президент, который и внутреннюю политику, и внешнюю
очень хорошо понимает. Кстати, а что же сам президент? А ничего. Как обычно это бывает во время чрезвычайных событий, глава Кремля просто исчез. Всю неделю Путин старательно избегал телекамер. Последнее видео на сайте Кремля было опубликовано аж 4 апреля. Через неделю Путин провел совещание по теме ликвидации последствий паводков, где отметил слаженную работу всех ветвей власти. Но вновь без видео. Глава Кремля не нашел времени ни для визита на место ЧП, ни для звонка пострадавшим жителям. Зато нашел несколько минут для беседы с семьей оленеводов с Ямала. Все для пиара, все для победы. Все свои из Кремля с вами, ваши друзья из Кремля. Хорошо. А вот еще один уральский чиновник. Это мэр Орска Василий Казупица. Именно он проверял злосчастную дамбу за 2 дня до катастрофы. А когда случилось худшее, перешел на новый русский язык. Значит, и произошло не прорыв дамбы, а произошло нарушение тела дамбы в районе поселка Строителей. Еще раз, не прорыв дамбы, а нарушение ее тела. Не взрыв, а хлопок. Кремлевский новояз как чума распространился по всей России, но за кулисами остался главный вопрос. Кто виноват? Понятно, что имело место последовательно дурное планирование. То есть сначала на реке Урал воздвигли огромное водохранилище, одной из основных задач которого, единственной, какой ощутимой, была защита Орского промузла от наводнений. И еще один вопрос. А что делать? Местным жителям уже пообещали смехотворную компенсацию в 100 тысяч рублей. Администрация начала шевелиться только потому, что горожане вышли на главную площадь на Комсомольскую и сделали видеообращение «Путин, помоги». До этого даже не говорили ничего о возмещении домов вообще. И как только люди подняли эту бучу, сразу сказали, что будет возмещение по домам. Ну а чего вы хотели? Хорошо ведь известно, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Граждане, потише, пожалуйста, ничего не слышно, дайте ответить. Что он ответит? Бабушки тонут, потому что они не могут выйти. Нет, топит из-за кого? Ничего не будет. Федеральные деньги вот эти минимальные нам дадут, и все. Не было никакой информации о эвакуации, ни о чем. Я сама в Горгазе работаю. У нас служба, сами понимаете, такая. Я сама лично в пятницу обходила в поселке Джунталап дома. Меня, отправили предупреждать, что о возможных подтоплениях. Я спрашивала, у своих там, у кого что нет, только мостострой Джунталап, Майка. Про наш старый город все утверждали, что мы вообще не попадаем ни в какие зоны подтопления. Все вещи первой необходимости, все наше имущество оказалось в воде. То есть никакого предупреждения, как пишут в СМИ, не было. В пятницу, когда поздно вечером прорвала дамба, нас тоже не предупреждали о том, что наш район окажется в зоне затопления. Предупредили только на днях, когда только начиналась сирена. Больше мы не слышали ничего о начале паводка. Они вчера приехали, они вроде что-то начали пытаться засыпать, но, как получается, уже оказалось, что это делать было поздно. Потому что мы ушли домой, и часов, наверное, 8, я точно не помню, не буду говорить, уже пошла информация, что пишут в группе, что все, дамбу рвануло, мы потекли. И пошел большой поток. Кое-как дождались. И доехали до Тагильска, до Тбилисска мы доехали. Там просидели всю ночь на лавочке. Вам докладывает, как у него в области прекрасно. Область разваливается, полностью разваливается. Мы богатейшая область. Нам даже не могут дать справки. Они говорят, возможно, ваш дом не утонул. Да у меня видео есть, как он плывет. Друган, здесь нету смысла. Министр МЧС России. Еще бы Путина прихватили сюда. Вот, я им машу. Помашите. Министр МЧС России.
Это видео хорошо иллюстрирует отношение граждан к Путину и его приспешникам. Сам хозяин Кремля, как это обычно бывает во время различных ЧП, исчез из публичного поля. Вместо него ответ перед разъяренным народом держал глава МЧС Александр Куренков. Ведомство по чрезвычайным ситуациям он возглавил в 2022 году, не имея никакого опыта. Но это назначение вполне объяснимо, если знать предыдущую должность министра. Куренков был охранником Владимира Путина. 7 апреля в затопленный Орск прибывает глава МЧС Александр Куренков. И журналистов, и местных жителей очень интересует, как же так вышло, что его ведомство проморгало наводнение. Куренков находит выход из ситуации. Все свалить на обычных людей. Эвакуация была объявлена неделю назад. Люди не принимали решения, они думали, что это шутки какие-то. И шуток нет, вы сами видите, мы одного человека вот сейчас спасали около 30 минут. Действительно, какие уж тут шутки, особенно когда министр просто врет на камеру. Это чушь какая-то. Такого не было. Да, Вас никто не предупреждал. Никто не предупреждал. Но ложь Куренкова вполне объяснима, ведь к спасению людей он имеет такое же отношение, как Николай Валуев к балету. Почти 20 лет Куренков работал в ФСО, а в 22-м, после гибели Евгения Зиничева, был назначен на должность главы МЧС. Его кандидатуру предложил лично Владимир Путин, который, по словам Пескова, хорошо знаком с Куренковым. И это правда. Куренков был охранником главы Кремля, за что даже получил орден за заслуги перед Отечеством второй степени. Такая вот карьерная лестница. Разные ситуации бывают в жизни. Так, как сказать, не отмахнешься. О себе Куренков рассказывать не любит, да его официальная биография умещается в нескольких предложениях. Ни семьи, ни детей. Спасибо хоть, что дату рождения сообщили. Впрочем, в 23-м году наши коллеги из издания «Проект» выяснили, что у Куренкова есть тайная жена Елена Мильская. Она помогает похищать украинских детей, получает миллиардные доходы от госконтрактов, а также владеет имуществом на сотни миллионов рублей. Мы летим над Рублевкой, коттеджный поселок Раздоры-2. Достаточно дорогое место. Незадолго до свадьбы Мильская купила здесь участок, построила дом, и получилась симпатичная усадьба, миллионов так на 600. Но и доходы Мильской, и доходы Куренкова – гостайна. Просто потому, что главой МЧС охранник Путина стал в 2022 году, а вскоре Госдума одобрила отказ от публикации декларации чиновников. Ну что ж, вместо самого Куренкова о его собственности расскажем мы. Александр Алексеевич, поздравляю вас и желаю всего самого доброго. Глава МЧС прописан в небольшой 44-метровой квартире на Школьной улице в Москве. Но ютится он, конечно, не там. Куренков, судя по утекшим базам, живет в том самом доме на Рублевке, записанном на его жену Елену Мильскую. Вот этот особняк в деревне Раздоры, снятый со спутников. Еще одна квартира Куренкова площадью больше 80 метров находится в той же Москве на улице Теплый стан. Любит нынешний глава МЧС и прокатиться с ветерком. Но нет, не на катере, а на люксовой иномарке. Куренкову принадлежит автомобиль Porsche Cayenne 2019 года. Сейчас такая машина стоит до 15 миллионов рублей. Свой Porsche Cayenne есть и у жены главы МЧС. А еще Елена Мильская владеет несколькими компаниями, в основном через номиналов. И почти все они добиваются невероятных финансовых успехов. Так, Мильской через ее мать принадлежит строительная ООО «Позитив Инфо» из Калининграда. В 2023 году чистая прибыль этой компании превысила 638 миллионов рублей. Но, конечно же, это лишь совпадение. И Мильской просто повезло, в отличие от жителей затопленного Урала. 11 апреля. Ведем прямой репортаж с улицы Вдохновенная. Я предполагаю два фактора. Либо это человеческий фактор. Кто-то машиной горизонтального бурения пробурил и проложил какую-то коммуникацию для сброса сточных вод, допустим, в Урал. Но посмотрев, в каком месте по съемкам, в каком месте получился прорыв, этот фактор у меня отпал. И остался только фактор грызуны. Какие грызуны? Что там грызуны? Вообще говоря, смешно. Это технические вообще процедуры, которые прописаны там сотни лет назад уже. У нас немножко воды, немножко совсем как бы, но мы решили тонуть как на Титанике. Телефоны все убрали. У нас тут есть правила,
Почему? Телефоны все убрали? А как мы потом докажем, что нам такое Вот здесь пресса есть. Вот у вас куча прессы. А пресса вырежет. По жилью, которое будет требовать капремонта, у нас есть федеральная поддержка, это 7 тысяч рублей на метр квадратный. Последствия наводнения на Урале близки к катастрофическим. Ущерб только в одном Орске оценивается в 21 миллиард. И это не окончательная стоимость паводка. Жить там в ближайшие месяцы будет невозможно. И не только потому, что вода забрала у местных жителей все. В конце концов, дома можно восстановить, как и документы. Но пить там уже сейчас ничего нельзя. Вода, будучи источником жизни, саму эту жизнь и уничтожила. С большой вероятностью будет продолжаться развитие разных, связанных с загрязнением воды микробами и болезней, и придется предпринимать меры, чтобы предотвратить возможные эпидемии. Болезней там может быть целый букет, пока пошли кишечные заболевания, и пока людей также прививают от гепатита А, что, наверное, правильно. Беда в том, что вариантов там еще очень-очень много, это всего не привьешься. А вот что касается социальных и политических последствий, здесь совсем иное дело. Ни один из местных чиновников не ушел в отставку, да даже не извинился перед местными жителями. Следственный комитет возбудил уголовное дело по 2 статьям УК – халатность и нарушение правил строительной безопасности. Но ни одного подозреваемого так и нет. Хотя, еще раз напомним, местных властей предупреждали о возможном наводнении. Система приоритетов, которые поддерживает путинская Россия, а до того советская Россия, сконцентрирована на том, что ресурсы материальные, людские, идейные, какие угодно, с огромной территории стягиваются в центр, а в центре используются на какую-то супер-мега важную государеву задачу, как правило, связанную с войной. Будь то завоевание Европы, будь то завоевание космоса, будь то переброска стока, вот из сибирских рек в Среднюю Азию. Вот что-нибудь такое великое. В результате в регионах денег не остается. И в результате регионы очень сильно зависят от центра. Презрение к своему народу, хотя и лесть, например, своему народу, и презрение к своей территории, оно так или иначе отзовется тем, что эта территория не будет готова выдержать какую-то кризисную атаку. Мы так вот последние несколько поколений и хромаем. При этом, конечно, сами себе рассказываем байки про то, какие мы великие и могучие, но с паводком справиться не можем, с канализацией справиться не можем, уровень жизни повысить не можем, с алкоголизмом боремся, но слабовато, с охраной здоровья тоже не важно, ну и так далее. Вот просто 2 чаши весов и на этих 2 чашах 2 системы приоритетов. Люди об этом стараются не думать, а сейчас они негодуют, потому что жилье затопило, а что им, где им теперь? Вода-то уйдет через неделю, а дома-то останутся сырые, мокрые, как там жить? Нам говорят, что реставрация всего этого будет стоить 40 миллиардов рублей. Плевые деньги-то для российского бюджета, потому что война стоит 30 миллиардов рублей в день.
То есть, на самом деле, восстановить вот эту самую зону, по официальным оценкам, я имею в виду реставрацию, на самом деле, конечно, нам надо гораздо больше. Потому что вывести грязь, которую вода принесла, это не значит восстановить. Там восстанавливать и восстанавливать. Но все равно трудно себе сопоставить. Там, условно говоря, вся цена вот этого стихийного бедствия – это неделя войны. А у нас этих недель уже там больше 100. Ну вот, собственно, и считайте. Или вы деньги инвестируете туда, или вы деньги инвестируете сюда. Мы инвестируем их сюда, точнее говоря, туда, в украинский фронт. Ну, соответственно, задница голая, прикрыть нечем. На сегодня все. Это был проект «Можем объяснить». Меня зовут Илья Давлячин. В конце этого выпуска я, как обычно, прошу вас поставить лайк. Это очень поможет его распространению. Вода может смыть доказательства, но правду все равно не спрячешь. Счастливо.